Все внимание на экран. Видео поздравления губернатору Тульской области. Дорогие тулики, вместе со всей страной мы отмечаем годовщину исторического события. Год назад Крым и Севастополь встали под российский флаг. Желание крымчан вернуться в Россию получило живой отклик в наших сердцах. Нас всегда объединяли исторические корни, общее героическое и победное прошлое. У нас великое будущее. Тула, Крым, Россия, Путин. Мы одна страна. Теперь мы вместе.